Я в первую очередь, понимая ситуацию в стране, понимая о том, что мы должны с вами работать и сближаться на благо нашей страны. Хочу обратиться к вам, силовики и власть, не как гражданин критик вас. Я хочу к вам обратиться как ваш помощник в поддержании наведения порядка в стране и построения нашего нормального демократического общества. Только когда мы будем вместе с вами мыслить одинаково, мыслить по-демократически, мы сможем построить какое-то общество. Но очень тяжело бороться с теми, за, каких, за которых ты стоял на Майдане, за которые гибли мои пацаны, которые сейчас стоят с оружием в руках, которым мы сейчас ездим, действительно. Собираем по крохам, возим, находим под пулями, под усем. Поверьте, там очень тяжело нашему 41-му батальону, 13-му батальону. Очень тяжело нашим ребятам. Элементарных вещей нету, понимаете? И мне непонятна позиция нашей власти. Власть, которая пришла благодаря людям, которые стояли и думали за Майдан. Я хочу немножко себя представить, чтобы вы поняли, я не просто предприниматель, я директор сельскохозяйственного предприятия. Я предприниматель. Я не лодырь, я не бездельник. Я работаю на севере Украины, под самой границей. Я занимаюсь самообороной, я занимаюсь, занимался Майданом, я занимаюсь спортом для детей. Я не есть бездельник, который вам сейчас кричит про то, что вы делаете. Майдан состоявся из-за таких людей, которые довели нас до того, что мы туда вышли. Например, по нашему вопросу, мы два года пытаемся получить землю, пытались получить ее, и нам четко и ясно говорили сумму 100 долларов. Мы принципиально за это не платили, мы принципиально вышли на Майдан, мы боролись, оставили свои права. Вышли, отстояли. Некоторые отстояли ценой своей собственной жизни. Спасибо, нам дали скидку 80 долларов. 20 долларов мы отстояли. Большое спасибо власти. Это та власть, которая пришла благодаря нам. Я ничего не хочу сказать против слова свободы, боц, мои побраты, мы вместе с ними стояли. Друг за дружкой, плечо к плечу. Ну как может Лубенцов, ваш заступник, просить 80 долларов у нашего фермера? И фермеры тоже эти, вы поймете, они же не те люди, которые раньше были у власти и имели все. Это же те самые люди, которые сдавали последние копейки на Майдан. Он врать не может, понимаете? От таких людей надо избавляться вам, как власти, как от черта, понимаете? Если брать нормальное демократическое общество, там, где человек немножечко запятнан, от него избавляется партия, они его видеть не хотят. У нас все равно все это пройдет? Или как? Самое интересное, что происходит дальше, а дальше происходит другое. К нам приезжает наш уважаемый Абоб, следом, сразу, когда кто-то начинает оформлять землю и начинает рассказывать, сколько кому надо давать. Только после вот, человек сказал, что наконец-то прекратились эти поездки. Да не прекратилось, понимаете? Приватное предприятие «Зирка», а Боб уже побывал, назвал сумму. «ПСП Степаныч, 5 тысяч гривен. Говорю, у меня нету таких денег, я могу, может, тысячу только дать. Тебе тысяча не поможет. «А что мне поможет, скажите? Вилки, ружье, пистолет? Что мне поможет?» «Фермерское хозяйство «Солимон», первый фермер Украины, газета «Известия», всего Советского Союза». «Давай, брат, вот ты, извините, нет у тебя опыта работы или у тебя нет знаний? Давай, Островский, Марахонько». Это все Семеновский район. Я за свое время пережил уже не одного губернатора. От всех их имеют только награды благодарственные. Ничего другого. Грамоты, дипломы. Поверьте, мы не лодыри, не нагнетаем тут ситуацию. Но давайте менять эту ситуацию. Поверьте, ответ, который сейчас лежит по марахоньку с данными документы и ответ начальника службы ихнего, посмотрим, таких умных мы еще подпишем или нет. Поверьте, мы все знаем, все нам долаживают, понимаете? Все. Да, мы не можем, как вы говорите, приведите факты, вот докажите, посадите нас. Это ваша служба, это ваша внутренняя безопасность должна этим заниматься, избавляться от таких, чтобы не произошел третий Майдан. Що хочеться сказати про нашу міліцію. Я буду говорити тільки про Сіменовську міліцію. Багато говорити нічого. Тому що якщо ти був обоєми минулої влади, був сателітом цієї машини, якщо ти в той день, коли в Києві вбивали людей, а ти вазив ліс на Київ, і це правда. Розумієте? Лічно ко мені обращали задачі Камаза для того, щоб вашому бившому начальнику Главка отвезти ліс Семеновки, коли нас стріляли на Майдані. Бо він строїв дачу. Наскільки нам відомо, наш начальник районного відділу написав заяву на звільнення. Тому я зараз від імені активних на сьогоднішній день громадських організацій звертаюся до обласного міліцейського керівництва з тим, що в нас в районі нема кандидата на керівника районного відділу. Тому краще прийшліть нам чужого, щоб не було ні панібратства, щоб він до всіх ставився однаково без винятку, хто перед ним стоїть чи Баба з базару, якої вкрали велосипед, чи прокурор, чи якийсь п'яний, кстати, збив стовп. Вдумайтесь, прокурор збив стовп, його прикрила міліція. Він не збивав. І благодаря тільки нашій активної позиції цей факт був встановлений І пострадав, знаєте хто? Начальник РЕСа, який прикрив це все. Прокурор ні. Начальник міліції ні. Прокуратура. Ну, ми промовчимо про одного персонажа. Ми скажемо про другого. Був у нас такий пан луговий прокурор. взяточник. Заявлення на його є. Ми знайшли людину, якої він витребував взятку. Знаєте, що пройшло? Він в Генеральну прокуратуру і став генералом. Ну, дай Бог, щоб досудились. Мы на сегодняшний момент боремся за каждую копеечку, собираем, по людям ходим. Глава администрации бывшего взял школьный автобус, вдумайтесь, школьный автобус, собрал на антимайдан людей, сам взял державный Ланас, следом поехал, заплатил по 200 гривен, все показания дал и все дали, Ну вот на криминальное не тянет. А на что тянет, скажите мне? на благодарность. Совершенно верно. Благодарность, да. На сегодняшний момент практически уничтожена структура Госпу. Порубки на 80 тысяч, найдены все это, возны не там. Все нормально, слава Богу, зверя подняв и вопросы, наконец-то что-то сдвинулось с мертвой точки.